Привет, ребята. Сейчас вот выходной. Суббота у нас 3 марта, да, по-моему, сегодня. И мы вот выбрались, несмотря на погоду, потому что с утра то снег, ветер, то дождь. Вот сейчас идет дождь, то опять снег. Короче, я думаю, ну, а выходной пропадает. И вы плюнул, я все-таки решился пройтись, но тут с маленьким таким нюансом. И хочу попробовать, у меня палатка типа зимняя. Там клапан, в полу, где ее можно открывать. Я думаю, можно попробовать палатки, типа, ну, не костерок развести, что-то такое, чтобы сварить чаю. Получится это или нет, я понимаю, что, наверное, будет чадить и дышать будет нечем. Но там же есть окошко. Хочу это проверить, ну, как получится или нет. Хотя бы вот такие вот зимние длительные прогулки, чтобы было где от ветра спрятаться или там от снега с дождем. Брать с собой палаточку. Правда, она, конечно, весит килограмма 2. Ничего так. Это ж не с ночевкой, особо еды с собой много я не брал. Вот основной вес это палатка. Все, ребятки, идем дальше. А, еще я иду там, где мы обычно не ходим. Как-то редко мы, то есть один раз был там летом. Сейчас. Так, тут, кстати, проблема, есть чьи-то следы и собачьи. Может, кто-то тоже с собакой прошелся. Ну, посмотрим. Будем пока на поводочке. Ребят, конечно, снаряга у меня сама, как я люблю, по бомжкрафту. Старый мой сидор. Там всякие бомжатские снаряжения. И плюс этот палаточка, основной, как говорится, персонаж сегодняшнего видео. Ну все, едем дальше. Да-да, вспомнил эти места. Один раз мы были с товарищем. Здесь с металлоискателем нашли наконечники стрел. Ну, какой век, неизвестно. Это сложно, нужна экспертиза, а это деньги стоит. Вот. Но тоже факт, что были такие вещи. Ладно. Ух, намело. Это я, как мне такая тренировочный выходец, да, чтоб я уже не... А то поход хочу, а чувствую, думаю, а давно ли я вообще ходил так далеко, так чтобы без перерыва, без передышечки. Фух. Да, решил пройтись этой стороной еще. Когда один раз только был, и уже давно уже забываешь все. И кажется, как тем более это было летом, это все весной теплое. А сейчас вот как, знаете, как в новое место попал. Уже интереснее вроде в походе. Ну сейчас, надеюсь, забредем. Тут в округе уже мин не осталось, по идее. Я заметил, звери как-то по своим понятиям живут. Вот дорога, да, а у их дорога вот тут как перекресток составляет. Вон пошла тропинка. Видно, что тут не раз туда-сюда ходилось. Зараза, дождь пустился все сильнее. Я же думаю, палатку где-то уже здесь разложить. Пусть она как раз помоется. Я еще что палатку взял. Она у меня лежит там давно уже. Сколько я лет не был в походе. Уже, наверное, 5. Последний раз вот я ее брал в палатку. Ну в 2014 году, правильно. 4 года. Почти будет. Вот в апреле будет 4 года, как я никуда серьезно не ходил с ночевки. Печалька вообще, аж плакать хочется. И прошлым летом, то есть 17 года сорвалось. Кто канал смотрит, помнит почему. Блин. А у меня все так же, как и у всех. Пару выходных в неделю. И 20 с чем-то дней отпуска. Ну, может, у кого-то и меньше. А у меня вот так. Я вот смотрю некоторых комрадов каналы, там, где Россия, там, не знаю, может, северная область Украины или Беларусь, тем более, там, мне уже не говорили за Карелию. Да, конечно, там природа, там буквально за город и заехал уже лес кругом. У нас деревья даже, по сравнению с ними, даже я в Полтаве был, наши деревья, это и назвать деревьями сложно. Не, ну есть дубы, конечно, такое. Всякие лиственные в основном, хвойных нет. Вот те, которые в небо тянутся. И поэтому мне как такие видео, как экзотика, кажется. А у нас вот такое в основном. Лиственные, дубочки. Вот даже вот это вот, некоторые из этих деревьев, вы сейчас на глаз не кажется, что это дубы. Но из них много здесь дубов. Это, кстати, балка, не знаю, 100 лет назад высаженная была, короче. Там прям деревья, видно, рядами росли, но им уже по 100 чем-то лет. Ну, правильно, тут же всякие графья, бароны, дворяне жили, короче, это все их земли были. И
И буквально вот я сейчас иду по лесопосадочной, а вот это все вокруг поля. Все, это вот такая природа Донбасса. Зимой. Шо ты там жрешь уже? Обоссать надо. Вот мы вышли, в принципе. Тут дальше пойдет сосняк. Опять же, сосны здесь искусственно насажены какие-то там года для прогулок шахтеров. Я не знаю, чтобы эрозии не было почвы, хреново. Ну, короче, какой-то для каких-то целей. Вот. И все. Так вот у нас лесов-то нет, поля-то кругом. Что ж, идем дальше. Сейчас, не знаю, хоть бы не выбросить куда-нибудь не в нужное место к защитникам. Кстати, я далеко, можно сказать, вообще профан в туризме. Поэтому я уже чуть-чуть начинаю теряться, если честно. Главное потушить себе приступ паники. Вот я нашел другую просеку. Ну и приблизительно, я думаю, я пришел оттуда, значит туда мне и возвращаться. Если что, даже вокруг этого поля. Куда-нибудь да выйду. Потому что вот эти просеки все равно куда-то ведут. По крайней мере, то, что так степь обманчивая, все белое, хрен его разберешь, что и куда. В этом есть сложность ориентирования вот в нашей местности, да, может не только в нашей, где все заснежено вообще все. Да, переживания меня сразу успокоились, мои исчезли, когда увидел сосны. Вот. У нас только тут здесь в одном месте сосны усажены, так густо. Я уже думаю серьезно, может здесь в сосняке припухнуть, кости бросить, как говорится. Потому что что-то я уже сопрел, жрать хочется. 2 часа бегаю уже. Одно напрягает, что вот эта зараза сейчас, хочется его отпустить, но думаю, норы. Наверное, все-таки возвращение в свои пенаты, там где-нибудь выпаду. Хотя здесь тихо, хорошо, никого нет. Блин, но дождь лупашит, блин. Ну все равно от него не скроешься нигде сейчас. Листьев-то нету. Так что надо будет разбивать палатку, наверное, да и все. Эх. Короче, решено. Дождь лупит все сильнее. Абача, ах ты моя родная. Как я тебя давно уже не раскрывал. Куда ты полез? Иди отсюда. Вот так-то. Сейчас только что улетала. Перекати палатка. Может еще подует сейчас. Сейчас сниму. О, перекати палатку. Опа. Летишь. Я его отпустил все-таки, потому что помню по опыту, если я где-то стал на месте и стою, короче, там с палаткой, вожусь с костром, эта зараза от меня не отбегает. Ну, в этом, конечно, есть свои плюсы. Далеко, по крайней мере. Да? Вон, козявочка тут бегает. Помчал. Воля. А только что ходил, трусился, типа мерзнет. Как только отпускаешь, все. И еще одна цель, которой я пошел с палаткой, хотя мне это было впадло, если честно, это приучить его палатку. Потому что первый опыт у нас был неудачный, он все время вырывался из нее, все время убегал. То есть ему не нравится в палатке быть. Вот такой мой скромный скарб. Это его лежанка, заодно я думал ее проморозить, но что-то с утра еще мороз было, сейчас совсем чувствую, наверное, ближе к 0, наверное, подбираться, что снег совсем мокрый, можно всякие штуки лепить. Только что подумал, какую-то гадость жрет, а он откопал траву и ел. Кстати, собака соскучилась уже. Весна, витаминоз, да, хотя витамины ты получаешь в еде. Ну ладно уже, даже своя добыча, жрил. Однако, товарищи, неожиданная вещь. На снегу сидеть холодно. Но для этого, я думаю, взял на всякий, не на всякий случай, а точно знал, что будет холодно. Вот такую штуковину. Думаю, все знают, что это такое. Особенно легкоходы, там, не знаю, бомжары такие, как я. Кто хочет в походы, да денег нет на снарягу нормальную. Берут вот такую штуку. И все. Вот я взял толщиной, по-моему, так сантиметр. Вот. Вот это Джинов коврик, где он, на котором он дома спит. Чтобы, может быть, он здесь себя будет увереннее чувствовать, если что-то будет его именно вещь, и с его запахом. Да, получается у меня сейчас, я не как в палатке, но в полном смысле слова не закрываюсь. Она у меня просто как, ну, укрытие от дождя пока что. Слабенькое, конечно, такое. Ну, я ж ночевать не собираюсь. И это мой чаевой наборчик. Вот такой был. Чай продавался. А там внутри сахар и, собственно, чай в пакетике. И идеально в кружечку в китайскую входит. Воды я с собой не брал. Надеялся на свежий снег. Чистенький, вроде кажется беленький. Ну, в наших экологических условиях кажется, что чистый.
Да, догадались, что это спиртовая горелка. Но фиг вам, что она сегодня не поработает, как спиртовая горелка, потому что спирта жаба мне задавила спирт покупать ради того, чтобы чашку нагреть. Делаю. Немножко заблудился. Дай бог, что-то под снегом.